Я так и знал. И знал еще. Ебон батон, блин, а. И съебался, прикинь? Он не съебался. Он либо уснул, либо тормоза отказали. Долбоёб нахуй. Только в эфире можно ставить оценки, нравится и сайт радио.я. Oh, God. О, тащит его. Ебать его, молодец. О, ну-ка, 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 ну-ка. Молодец. Блин. Сегодняшний все дружно поднимают бокалы и говорят с днем рождения Григория Лепса. За это наш эфир. И также перед прогнозом погоды идет Ой-ой-ой, нихуя себе, ебать. Живые? Да, нормально. Никто не знал испанской граммар нации. Кто здесь сказал не мог Слушай, так это помазано. Съехал, вырос я типа. Ну вот, и мы тоже все дружно, как бы. Только когда не
Охуеть! О, ты пидорас ты, блядь! Да ты чё, дурак, что ли, а? Ох, ебать! Все, пошли? Да не, не. Пошли. Якобы для идиотов начитавших книг молодые рвут себя распятие, забывая, что на свете все мы сестры и братья. Молюсь о грешных, о прощении справедливом. Молюсь о близких и родных, о проходящих мимо, о просветлении духовных в череде преград. И если будет свет от нечи душных, буду крайне рад. На небе призрачный ветер, классит буду ласково. Скандалы вокруг веры разгораются часто. Наш брат силен, как никакой другой на этом свете. Каждый обратится к Господу со временем. Поверьте, вера не в строениях больших из кирпича и дерева. Царствие вокруг тебя, и в это свято верю я. Духовность не измерить набожным устроем жизни. Бог внутри тебя, просто говори с ним. Суть одна в то время, как... Чё, блядь, куда лезешь-то, ёбаный в рот? Чё, один, что ли, блядь? Чё, дурак, что ли? Твою маму! Блядь, сука! Бежали, блядь. Аккуратней. Есть.